Всем привет! Audi A6 с 5 кузов, рестайлинг 2004 год. Сам снял печку, потому что печка скрипит. Смазал, обратно поставил. Ну вот смотрите, ставлю на фронтовой, скрип не идет. Ставлю на минималку, скрип не идет, то есть середина, да? Сейчас буду уменьшать. При минимуме скрип идет и обратно исчезает. Поставим 4, скрип не идет. Скрипа нету. Скрипа нету пока что. Но только что при максималке скрип исчезал, а при минимуме, например, 1-2 кубика, ужасный был скрип. Прям кричал, да? Вот сейчас он 1 кубик. Сейчас на максималку поставил. Сейчас спустим до 1 кубика. Вот. 5 кубиков стоит, и у меня идет скрип. Вот подскажите, пожалуйста, что за скрип. Теперь смотрите, я сейчас вот сюда чуть-чуть маленько стукну, этот скрип исчезнет. Пока не исчезает. Вот так. Вот смотрите. Вот. Маленько стук, но это при 1 кубике. Когда было 3-4 кубика, при стуке не исчезал. Сейчас попробуем. Вот 4 кубика добавил. И теперь попробую стук. Видите, не исчезает. Поставлю на 1 кубик, скрип идет. Но я теперь чуть-чуть маленько стукну. Вот. Скрипа нету. Все классно. Подскажите, пожалуйста, что может быть?